Эту в костер, да, выкидывать можно. Кусочек колбасы. Так, ну что, как-то? Только, ну, опусти фонарик вниз. А, вот, все. Что ты делаешь, Артем? Буду жарить сосиску, Сосиску? но не свою. Ну, понятно, что не свою. Ну, давай, я снимаю, насаживаю на палку и вперед. Блин. Ты до сих пор чистишь, ладно.